Эко-пикник Качи-базар объединил всех любителей природы. Сюда съехались ремесленники, кондитеры, сыровары и другие мастера своего дела. Здесь можно не только приобрести, но и отведать разные вкусности. Здравствуйте. Здравствуйте. Пробуйте. Вкус невероятный. На эко-пикнике представили натуральные и экологически чистые товары. Эрнест Бекиров изготавливает разделочные доски ручной работы в национальном стиле. Делится, приехал обменяться опытом с другими мастерами. Я живу в Крыму, это родина моих предков, и поэтому я решил пофантазировать и все-таки сделать доску с очертаниями моего Крыма и с тамгой. Владимир Колмаков из Санкт-Петербурга. Занимается хлебопечением уже больше года. В Крым раньше приезжал отдыхать. Теперь, открыв пекарню, обосновался здесь. Печет домашний хлеб без дрожжей. Закваска где-то у нас год назад выведена. И вот закваску нужно постоянно поддерживать, кормить каждый день. Каждый день причем хлеб кормим, закваску. Козьи сыры разных видов. Ассортимент впечатляет. Виталий Лузин держит свое фермерское хозяйство. И вот уже на протяжении 4 лет варят сыры из козьего молока. Он не перестает экспериментировать, добавляя в продукцию базилик, черемшу. Так по одной технологии удается варить разные по вкусу сыры. Вот сыр, он у нас называется фиолент. Это мягкий козий сыр с благородной белой плесенью. Народные промыслы, мастер-классы, живая музыка и красивые пейзажи. Эко-пикник Качи-базар собрал 1000 людей со всего полуострова. От такой душевной атмосферы впечатления останутся надолго. Я люблю такие мероприятия уже не первый раз. И здесь замечательная атмосфера, потрясающая, когда все вместе собираются. И все такие наполнены добром, радостью и счастьем. На территории установили контейнеры для раздельного сбора мусора. Среди отходов, как правило, много чистого вторсырья. Бутылки и банки из-под напитков, раздаточные материалы. Это вторсырье востребовано и, будучи переработанным, внесет свой вклад в улучшение экологической обстановки на полуострове. Цель эко-пикника – привлечение к разумному потреблению и экологичности. Идея появилась благодаря моей подруге Екатерине, которая переехала из Москвы и занимается сейчас ремеслом. Захотелось сделать такие регулярные встречи, на которых мастера могут обмениваться опытом. У тех, кто еще не успел побывать на эко-пикнике, есть возможность посетить его в начале мая. Гузель Мамбетова и Дмитрий Низовой. Телеканал Милет, Бахчисарайский район.